4 жовтня у Павлоградській центральній бібліотеці відбувся обласний семінар. Практикум для бібліотекарів та працівників відділів комплектації. Саме в Павлограді подібний захід відбувся вперше. Чому наше місто обрали для проведення семінару та які питання було порушено на заході? Пропонуємо дізнатися з нашого наступного сюжету. Робота бібліотекаря є важливою у суспільстві, адже саме кваліфіковані працівники можуть надати читачам всю необхідну інформацію за короткий термін. Однією з цілей семінарку практикуму став обмін досвідом між такими досвідченими спеціалістами, зазначила заступник директора з наукової роботи обласної наукової бібліотеки імені Кирила Тамифодія Тетяна Абрагімова. Зібралися бібліотекарі, а в частності бібліографи і завідувачі відділами комплектування бібліотек близько». лежащих районов городов вокруг Павлограда. Вот. Они сегодня будут рассматривать очень много интересных профессиональных вопросов, связанных со своей профессиональной деятельностью. На всем заходе были присутствующие и библиографы. Это необычная, но достаточно интересная профессия. Может быть, для широкого круга наших жителей не совсем знакомо, что такое библиограф, но именно деятельность библиографа определяет содержательную часть работы библиотек. Потому что, что бы мы ни говорили, но именно библиографы, лоцманы во всей вот этом нескончаемом потоке информации, которая нас сейчас, на нас сейчас обваливается, на всех людей. Вот, а библиографы помогут и умеют разобраться в этом потоке и выделить главное, определить и порекомендовать то, что нужно. Поэтому они сегодня будут рассматривать свои чисто профессиональные моменты, технологии благодаря освоению которых они качественнее и интереснее будут обслуживать наше население. Подобные заходы и час от часу происходят на территории разных библиотечных закладов Днепропетровской области. У нас традиционно вот такие ну, как мы говорим, кустовые, то есть выбирается один из городов или районных центров области, и все, кто близко находится, коллеги, они приезжают на базу этой библиотеки, и мы работаем. Это делается для того, чтобы более индивидуально поработать с каждым специалистом. Это уже идут не просто семинар, но это идут и тренинговые какие-то мероприятия, вот, для того, чтобы более качественно поработать и освоить все то, что что новое, что появилось у нас в библиотечной профессии сегодня. Тетяна Абрагимова рассказала, почему цього разу семинар был проведен у Павлограде. Почему именно Павлоград? Спросите вы. Дело в том, что Павлоградская библиотека вся библиотечная система города очень интересна своим опытом работы. Мы уже давно наблюдаем за профессиональной деятельностью павлоградских библиотекарей. И неоднократно бывали здесь для того, чтобы перенять их опыт. Потому что это не только профессионалы, но не просто профессионалы, а характерные для них черты ⁇ это инновационная работа. Очень много идей, очень много различных инициатив со стороны библиотекарей Павлограда. Именно поэтому нам интересно посмотреть, что здесь происходит и поделиться с опытом, и посмотреть, и принять какой-то, изучить опыт и внедрить их в библиотеках нашей области. В этот семинар есть хорошая возможность узнать о новой технологии, которая впроваджено в библиотечную сферу. Начальник отдела культуры Павлоградской мисковой рады Ирина Ломанова отзначила важность сглаженной работы меж специалистами Библиотек та заклади в культуры. Можно бесконечно говорить о креативных формах и методах, методах работы и инициативных предложений наших замечательных работников библиотек. Мы гордимся тем, что в нашем городе есть наша ЦБС. И возглавляет ее прекрасный руководитель, которая отдала не один десяток лет в сфере библиотечного дела, это Лилия Николаевна Бондаренко. Это человек, любленный дело, э, и э, за Лилией Николаевной э, целый отряд ветеранов, которые э, настолько э, любят свое дело, передают э, свой опыт, знания молодым сотрудникам э, ЦБС. Поэтому жизнь продолжается, форма работы интереснее становится, э, востребований наше учреждение становится, в частности, наши библиотеки. И э, будем говорить так, что э, если мероприятие или или в библиотеке, или в музее, или э, в наших клубных учреждениях, э, или в музыкальной школе. Мы всегда все вместе. Всегда. Кто-то микрофон, кто-то стенд, кто-то э, красивую вазу с подсолнухами, как мы ездили в вот, Днепропетрос на Петрикифу. Библиотека готовила для нашей э, презентации красивых голубочков мира, давали нам э, декорацию, клубники готовили презентацию тексты. музей работал, давал выставку. С совместными усилиями мы всегда красиво и гордо представляем наш любимый город Павлоград. Областный семинар практикум для библиотекарів представники видели в, в комплект Тація відбувся у теплій атмосфері, який було створено працівниками Павлоградської центральної бібліотеки, прийнявши новий досвід, від колег, вони зможуть підвищити якість надання послуг.